Маленькое видео демонстрационное касательно интеграции пейджинговой системы, например, Сайка Сушеф как вариант. На пост-терминале через модуль присваивается номер пейджера на горячую, например, 1, 2, 3. Соответственно, все пейджеры получают этот номер. Номер чека мы отдаем клиенту. И у нас есть, например, две зоны: выдача 1 и выдача заказа 2. Когда блюдо готово, автоматически идет вызов номера 1, 2, 3 и показывает, что необходимо подойти в локацию 01. Поочередно моргает номер заказа и номер локации. Время, которое пейджер будет издавать звуковой сигнал и вибрировать, задается вручную. Соответственно, подошли, забрали заказ и можем вызвать с раздачи номер 2, с выдачи заказа номер 2. Соответственно, набираем тоже 1, 2, 3, вызов. Локация 2 вызывает. Ну и что удобно, в конце, после того, как мы видим, куда надо подойти, остается у нас номер заказа. Увидели, куда идти. Соответственно, ставим блинчик на зарядку и можем повторить операцию, присваиваем последний номер чека, например, последние цифры на номере чека. Опять присвоились. Ну и повторяем процедуру. 6, 5, 4 и так далее. Локация 2 вызывает.